В апреле по инициативе Центра социально-экономических исследований в республике было предложено создать общественное движение «Конгресс народа Абхазии». Общественному движению по планам создателей предстоит выполнять функции политических организаций, которые недостаточно активно работают в стране. В Конгресс должны быть избраны опытные специалисты в социальной сфере, в ведущих отраслях экономики. Конгресс по существу – это институт выборщиков, который может и должен способствовать качественному отбору кадров при формировании органов госвласти и управления, считают его основатели. На раннем этапе мы в целом представляли, как наша работа будет формироваться и какова будет ей задана динамика, но весь этот объем, который нам предстоит перелопатить, мы в какой-то степени, наверное, недооценивали. В процессе работы мы начали видеть более широкий спектр перспектив, и потому мы построили свою работу таким образом. После того, как была сформирована наша организационная группа, мы решили посетить все города и районы Абхазии, встретиться с депутатами, с активом районов и городов, побывать в крупных селах и поделиться с ними о нашем проекте, о наших планах. Конгресс народа Абхазии будет состоять из 350 членов, избранных в 35 округах, что будет определять его легитимность. Все это время велась и продолжается работа по отбору делегатов. Организационная группа посетила уже 5 районов. Остались Сухумский и Гудаутский. Там специалисты будут работать на следующей неделе. Из сел Галского района, их 18, мы посетили все 18 и избрали там делегатов. Из сел Гулерипшского района их 9, мы на сегодняшний день посетили 5. Работа продолжается, там идет избрание делегатов. Из сел Ткварчалского района их 11, мы посетили 11. Сел Ачимчирского района 27, на сегодняшний день мы посетили 18 сел и избрали там делегатов. Из сел Гагарского района на сегодняшний день мы посетили 4 села, а их 11. И немножечко перестроили там свою работу. Мы попросили глав администрации сел принять активное участие в процессе выборов делегатов, составили такие формы кратких отчетов. Всего на сегодняшний день мы посетили 56 сел, то есть это больше половины, избрано делегатов 150. На каждой встрече ведется протокол вот такого образца, протокол встречи, где избирается председатель собрания, и секретарь собрания ведет протокол, все это записывается, фиксируется, скрепляется подписями. То есть вот эта папка, у нас тут масса протоколов уже есть. Более того, на каждого делегата заводится специальная анкета, где записываются данные, начиная от, скажем, места и числа рождения, включая членов семьи, состав членов семьи и сегодняшнее место работы. Зав. Отделом экономики Центра социально-экономических исследований, кандидат экономических наук Хатуна Шатыпа отмечает, что организационная группа столкнулась в первую очередь со сбоем в системе учета, сложностями с объективностью данных. Проведена большая работа по обновлению и набору информационной базы. 2 месяца с середины июля до середины августа, не имея и не соприкасаясь с Конгрессом, с этим проектом, мы работали индивидуально, наш центр, и завершили эту огромную работу. Побывали в 45 селах и в 9 населенных пунктах и городах нашей республики. Полученные там анкета очень большая, 77 вопросов. И когда оцифровка завершилась, специалисты когда завершили, нам предоставили 1200 листов табличной формы. Это еще не отчет, это вот оцифрованные данные.
которые мы сейчас планируем структурно выстроить правильно, выделить тематику и приступить, уже приступили. Но это большой объем работы, конечно, речь не идет ни о одном месяце работы. Чтобы это довести до общественности, мы готовим аналитическую такую работу по данным этого социологического опроса. Как раз теперь мы с 9 сентября активно включились ко второму проекту. Я хочу поблагодарить еще отдельно школьные коллективы этих сел Абхазии. Это уникальные коллективы, они образованные, они такой, можно сказать, интеллектуальная основа наших сел. Они очень воспринимают эту информацию. Для нас важно идеи Конгресса, имеется в виду темы, какие темы будет поднимать Конгресс, какие цели, какие задачи. И наши идеи проходят апробацию, и самое главное, мы имеем обратную связь от них. Вот именно педагогические коллективы это еще раз подтвердили, на наш взгляд, правильные вот эти темы, которые актуальны, мы планируем поднять в Конгрессе. По словам участников, Конгресс создается не только для предстоящих в 2022 году выборов в парламент. В видении ЦСИ это будет постоянно действующий орган для решения общих социально-экономических, политических, общественных и других задач государства. Элеонора Гилаян, Сосрыку Агуха, Абаза ТВ.